Сейчас будем делать стяжку в санузел. Да. Хочу показать просто вот эта труба канализации от кухни. Вот она. Вот у нас здесь будет кухня. Вот в таком образе. Кухня. Труба канализации от кухни. Эта труба здесь раковина у нас будет. Это соединяется там со стиралкой. Через тройник на 45 градусов идет дальше. Тут у нас соединяется уже сам трап. Тоже все на 45 градусов. Вот они переходят с этой стороны. И идут они в канализацию. Канализацию спустили ниже уровня чистого пола, чтобы у нас получилось хороший стек, потому что у нас тут душевая будет. И не будет тут никакого поддона. Все будет на уровень пола. Будет она в следующем образе. Вот у нас пробел стоит на маяке. Маяк ровный. От этого маяка, вот от этой стенки, у нас уже будет душевая. Вот стек, чтобы поняли, вот уклон пола, который будет предназначен для душевой. Вот в таком процессе. Следите, мы вам покажем дальше. Вот такой у нас крутецкий смеситель. 3 шланги идут. Уже все для разных подачи воды, разные строи. Здесь просто мешается смеситель. Тут разные подачи. Тут еще лейка будет. Вот она. Здесь у нас будет стиралка и сушилка. Здесь большая раковина. Тут у нас будет инсталляция и гигиенический душ.